Понравилось ли вам в нас проводить такой тренинг? Да, мне очень понравилось у вас. Вот сейчас у вас сейчас очень интересная команда. Молодая, красивая, и, э, терпеливая. И главное, что у людей в глазах есть какой-то огонек, они узнать, что узнать. Это не очень просто, хорошо. Не просто топы проводить время, uh -huh. потому что пришли из подпалки. А как вы считаете, насколько часто нужно делать такие тренинги для персонала? Знаний много не бывает. Чем больше, тем больше. Вы считаете, это очень хорошо, что мы проходим такие тренинги? Конечно. Что они еще могут давать, такие тренинги? Во-первых, такие тренинги дают самообразование. Угу. Понимаете, что да, если человек образованный, это всегда ему когда-нибудь где-нибудь пригодится, не обязательно в работе. И всегда приятно быть просто образованным, понимать, какое блюдо, ну в частности, да, вот то, что мы говорили, uh -huh. что с чем сочетается, это всегда, ну по крайней мере, это вкусно и это интересно. И второй момент: э, чем больше таких будет вещей, чем больше люди пробуют, тем больше они э, воспитывают сами свой вкус, свою базу вкусовых и ароматических данных создают. Уж uh понимаете, -huh. да, как э, старая арабская пословица, сколько ни говори во в рту слаще uh -huh. не станет. То есть пока человек сам не попробует, не понюхает, не попробует, он не сложит никаких впечатлений в вине, будет только говорить какими-то заученными штампами, от которых ну, никому хорошо не будет. Вы понимаете, да, когда вот приходит к вам гость mm -hmm. заведения и подходит официант и вас спрашивают, пробовал" он, скажет, пробовал, он скажет, пробовал, он скажет просто свои впечатления в этой продукции. А если он начнет рассказывать про какие-то там, то чем его... Если он где-то прочитал, уже будет хорошо кто угу. То всегда это не какие-то неживые такие представления, хорошие вот этого. Понятно. Очень спасибо вам большое. И вам очень спасибо.